Голодов матери. 41-й год потерь и страха. Заревом кровавым пламенем. Двух парней в растерзанных рубахах выводили утром на расстрел. Первым шел постарше, темно-русый, все при нем, и силушка, и стать, а за ним второй, пацан безусый, слишком юный, чтобы умирать. Ну а сзади, еле поспевая, семенила старенькая мать, о пощаде немца умоляя. «Найн», — твердил он важно, — «расстрелять». Нет, она просила: «Пожалейте, отмените казнь моих детей, а взамен меня убейте, но в живых оставьте сыновей». И ответил офицер ей чинно: «Ладно, матка, одного спасай, а другого расстреляем сына. Кто тебе милее? Выбирай». Как в смертельной этой круговерти ей спасти кого-нибудь суметь? Если первенца спасет от смерти, то последуешь обречен на смерть. Зарыдала мать, запричитала, вглядываясь в лица сыновей, будто бы и вправду выбирала, кто дороже, кто роднее ей. Взгляд туда-сюда переводила. О, не пожелаешь и врагу мук таких! Сынов перекрестила и призналась фрицу: «Не могу». Ну а тот стоял непробиваем, с наслаждением нюхая цветы. Помни, одного мы убиваем, а другого убиваешь ты. Старший, виновато улыбаясь, младшего к груди своей прижал. «Брат, спасайся, ну а я останусь. Я пожил, а ты не начинал». Отозвался младший: «Нет, братишка, ты спасайся, что тут выбирать? У тебя жена и ребятишки». Я не жил, не стоит начинать. Тут учтиво немец молвил: «Битте», отодвинул плачущую мать, отошел подальше деловито и махнул перчаткой: «Расстрелять». Ахнули два выстрела, и птицы разлетелись дробно в небеса. Мать разжала мокрые ресницы, на детей глядит во все глаза, а они, обнявшись, как и прежде, спят свинцовым беспробудным сном. Две кровинки, две ее надежды, два крыла, пошедшие на слом. Мать безмолвно сердцем каменеет. Уж не жить сыночкам, не цвести. «Дура, матка», — поучает немец, — «одного могла бы хоть спасти». А она, баюкая их тихо, вытирала с губ сыновьих кровь. Вот такой, убийственно великой, может быть у матери. Сергей Ефимов. Русский солдат. Горит на склоне сбитый 25-й. Осколок родины среди сирийских скал. 3 магазина, АПС, гранаты. Это весь мой грозный арсенал. Чередями лупят неприцельно, патронов, видимо, им некуда девать. Но невдомек врагам, что офицера живого в плен они не смогут взять. Я огрызаюсь выстрелом и матом. Такая тактика. Минутный перекур, уже готова на подрыв граната. Успеть бы только выдернуть чеку. Обидно? Да, греха таить не буду. Хотелось многое еще бы совершить. Но здесь, сейчас, за каменистой грудой, я знаю точно, братья, будем жить. Мелькает ближе свора бородатых. Нюх потерявший, споткнуться невзначай. Вот и настал черед моей гранаты. Обратно в небо, Родина, прощай. Сергей Шилов. Малая земля. Бросок героев. Враг разбит. Морпех сраженный на камнях лежит. Плацдарм готов. Теперь живем, полундра. Фриц опомнится потом.
Вгрызаясь в клок обагренной земли, герои Куниковы ее землей малой нарекли. Теперь земля хоть и мала, святой их вотчина была. И что не делал только враг, чтоб уничтожить наш очаг. Бомбил, стрелял, атаковал, никто на 5 не отступал. Земля мала, родная мать, как можно родину предать? И 225 ночей и дней плацдарм жил малой родиной своей. Давно боев места травою заросли, но память вечна о героях малой той земли.